Мирай охотница за духами, поэтому она оправдывает свое увлечение уколами тем, что это часть ее работы. Устав от ее выкрутасов, он возвращается в клуб, где Мицуки тут же набрасывается на него. Называет его извращенцем и предлагает Мирай жить своей жизнью, исполнив свою мечту и уже уколов его. Акихито говорит, что даже если он бессмертен, он все равно чувствует боль. Поразмыслив некоторое время, он приходит к выводу, что Мирай должно быть по уши влюблена в него, раз так настойчиво пытается его уколоть. Мицуки, однако, напоминает ему, что клан Нэй правит охотниками за духами в этой местности, и как дочь клана, она предупреждает его держаться подальше от Мирай. Позже, в тот же день, Мирай снова приходит с уколами. Она использует свою кровь, чтобы создать меч, и пытается победить его, убедившись, что они одни. Акихито, не понимая, одержима ли она им или просто чокнутая, делает то, что сделал бы любой здравомыслящий человек — убегает. Он знает по опыту, что его слабый соус ни за что не победит ее. Мирай бежит за ним, а Акихито бросает в нее случайные предметы, чтобы преградить ей путь. Наконец, из-за своей знаменитой проблемы с падением, она падает лицом вниз и теряет его. Позже Мирай возвращается в класс, чтобы снова его выследить, но ее ударяет шкафчик над ней. Она наконец-то выбирается из своего бедственного положения, когда Акихито предлагает закончить этот цикл и перекусить. Но прежде чем они успевают начать свой непринужденный ужин, в класс врывается монстр, разбивая окно. Нино, знаменитая охотница за духами, демонстрирует свои навыки, преследуя тень мечты, а этим двум бесполезным ученикам поручает убрать беспорядок. Естественно, вместо того, чтобы убираться, они сбегают и идут перекусить. Во время еды Мирай признается, что никогда не побеждала тень мечты. Оказывается, она просто тренировалась на Акихито, потому что знала, что он бессмертен. Акихито начинает кричать, плакать, его тошнит, потому что даже если он бессмертен, он все равно чувствует боль. По дороге домой он говорит, что гораздо проще убить тень мечты, чем каждый день бездумно бродить вокруг и колоть его. Но Мирай, ничего не объясняя, благодарит его за ужин и уходит. На следующий день в столовой Акихито подходит к Мицуки, которая говорит ему, что ее клан подозревает Мирай и снова предупреждает его, чтобы он не вмешивался. Акихито пытается притвориться, что ему все равно, говоря, что он бессмертен, но Мицуки наклоняется и шепчет, что на самом деле хочет, чтобы он умер. К вечеру Мирай снова приходит со своей обычной практикой уколов. Но на этот раз Акихито ведет себя по-другому. Сначала он покупает ей еду, потому что, видимо, ее собственные деньги убежали. Пока она ест, он спрашивает ее, какова ее конечная цель, но она молчит. Когда он настаивает и спрашивает, почему она не ест дома, она начинает нервничать. Акихито вдруг понимает, что у нее дома живет тень мечты. Он предлагает помочь ей, но Мирай признается, что не хочет ее убивать. Мало того, она просто боится лишить кого-то жизни. Наконец, успокоив ее, они вместе идут к ней домой, где видят, как сущность тени мечты пытается сбежать. Мирай призывает свой кровавый меч и готовится сразиться с ней, но вдруг тень мечты принимает свой истинный облик и смотрит на нее. Акихито вспоминает свою беспорядочную жизнь, когда тень мечты бросается на него. Но в этот момент Мирай нападает на мумию тень мечты, как Лара Крофт. Акихито кричит ей, чтобы она ударила ее в глаз, и она это делает. Но этой мумии все равно удается сбежать. Естественно, они оба бросаются за ней, и Мирай с головой погружается в битву 1 на 1 с этой мумией. К сожалению, тень мечты оказывается на шаг впереди нее. Она прячется под землей, а потом выскакивает, чтобы поймать ее. Но Мирай удается прижать ее и ударить в глаз. Но сюжет закручивается, у мумии оказывается подвижный глаз. Он отскакивает. Сначала Мирай колеблется и готова отпустить ее, но потом понимает, что если она хочет есть дома без травм, ей нужно ее убить. Поэтому она бросается за этой жалкой мумией. Мумия расправляет свои перевязанные крылья и начинает летать. Но Мирай не позволит этому неудачнику победить. Она бросает в нее свои кровавые брызги, и мумия падает на землю. Она собирается прикончить ее, но воспоминания нахлынули на нее, как грустная корейская дорама, и она замирает. К счастью, Акихито появляется как раз вовремя и кричит ей, чтобы она убила ее прямо сейчас. Мирай наконец-то убивает ее, забирает камень, и Акихито забирает его, планируя завтра отнести Аяке. Увидев, что у нее идет кровь, он пытается прикрыть ее, может быть, чтобы покрасоваться, а может просто, чтобы взять ее за руку. В любом случае он это делает. А потом, потому что он никогда ничему не учится, он настаивает, чтобы она присоединилась к его дурацкому литературному клубу. Мирай прямо отказывается и засыпает. На следующий день Акихито тащит Мирай в ассоциацию охотников за духами, которая замаскирована под кафе.
выходит очень милая злодейка и небрежно говорит Акихито, что Аяка еще спит, потому что у нее была долгая ночь. Мирай с широко раскрытыми глазами понимает, что эта злодейка тоже тень мечты. Но они успокаивают ее, объясняя, что это хорошая злодейка, лицензированная ассоциацией для оценки плохих теней мечты. И тут появляется Мицуки. Она сразу начинает ругаться, потому что все это время думала, что он просто извращенец, который воображает себе милую девушку в очках. Позже Акихито спрашивает Мицуки и Аяку, знают ли они, что могло заставить вчерашнюю тень мечты стать такой агрессивной, но ни одна из них не хочет рассказывать. Поэтому он снова обращается к Мирай, пытаясь завербовать ее в литературный клуб. Бедняга снова отказ. За обедом он пытается подкупить ее кимбапом, чтобы она присоединилась к клубу. Но она снова уходит. Акихито идет на крышу, где встречает Хиро, который любит давать ему странные прозвища. Акихито пытается спросить про агрессивную тень мечты, но Хиро больше заинтересован в том, чтобы согреть свои замерзшие руки теплыми, вонючими подмышками Акихито. Затем он уходит, ничего не ответив. Позже Акихито ищет Мирай, но не может ее найти, поэтому идет в ассоциацию Аяки. Там он видит, как Нино возмущается, что ей дали всего 20 йен за камень тени мечты. Не имея другого выбора, она уходит. Затем Акихито спрашивает Аяку, не приходила ли еще его богиня-злодейка, но Аяка отвечает, что еще нет. И, честно говоря, есть большая вероятность, что она не придет, учитывая, что она даже не видит барьер. Как раз в этот момент Мицуки замечает Мирай, которая бродит как потерянная, и помогает ей добраться до Аяки. Когда Мицуки спрашивают, почему она с Акихито, она отвечает, что пришла понаблюдать за ним. Вернувшись к Аяке, Акихито просит ее снять заклинание с открытки, которую прислала ему мать. То, что он видит, заставляет его захотеть спрыгнуть с крыши. Его мама всегда была не в себе. В детском саду она сидела с детьми и участвовала во всем, как будто ей самой было 5 лет. Теперь она присылает ему открытки с энергией ТикТока. Мицуки и Мирай требуют показать им, и Акихито, сдавшись, показывает им. Одно можно сказать наверняка, его мама могла бы выиграть первый приз в конкурсе танцев. Танец старого дяди. Он переворачивает открытку, потому что не может перестать смущаться. Аяка переворачивает ее обратно, показывая важное сообщение, которое его мама предупреждает, что за ним охотится тень мечты. Поскольку у нее нет физической формы, она умоляет его держаться от нее подальше, иначе он не получит маминого молока. Акихито так смущен, что молится, чтобы стать смертным. Короче говоря, он должен держаться подальше от этой тени мечты, иначе его бессмертную задницу отшлепают. Также есть большая вероятность, что вчерашняя тень мечты стала агрессивной, потому что слабые тени чувствуют приближение более сильной тени. Развлечение закончилось. Они готовятся оценить тень мечты Мирай, но она стоит всего 1000 йен. После того, как Мицуки уходит, Мирай предлагает угостить Акихито ужином на свою первую зарплату. Но на самом деле это больше похоже на прощальный ужин. Она больше не хочет, чтобы он был с ней связан, потому что они живут в совершенно разных мирах. Мирай снова пытается убить еще одну тень мечты, но ее посттравматическое расстройство буквально мешает ей двигаться. Как раз в тот момент, когда Мицуки со своим плюшевым питомцем уничтожает тень мечты и бросает камень Мирай. Но Мирай не берет его. Тем временем за всей этой сценой кто-то наблюдает издалека. Фудзима, следователь из наблюдательного бюро Ассоциации охотников за духами, пришел встретиться с Изуми Насё. Фудзима комментирует, какие они жалкие, что убивают тени мечты, которые созданы из человеческих душ, и что этому нет конца. Но Изуми видит их скорее, как фермер видит свой урожай риса, и она использует этот разговор, чтобы сказать, что для нее тени мечты — это просто монстры. Вернувшись в кафетерий, Хиктио не может найти Мирай, поэтому он спрашивает Ай, куда можно пойти, если даже на удон не хватает денег. И, как и ожидалось, Мирай сидит там и ест просроченную лапшу. Акихито подходит и пытается отдать ей деньги, которые он получил за продажу камня тени, который Мицуки попросила его отдать Мирай. Она делает вид, что ей не нужны деньги, но все равно берет их. Акихито, заметив ее противоречивость, спрашивает, не хочет ли она зайти в клуб. Но Мирай настаивает, что не хочет связываться с каким-то парнем в очках. Она уходит, а Акихито остается с Хиро, который засовывает руки в свои теплые вонючие подмышки. Мирай идет по коридору, когда Нино подбегает, чтобы предупредить ее о тени мечты. Она объясняет, что можно жить спокойно хотя бы год после того, как ее уничтожат, но все же разумнее для нее сохранить лицо и держаться подальше, пока она не исчезнет. Тем временем в клубе Акихито снова пытается спросить Хиро, не случилось ли чего-нибудь странного с кланом Мирай. Хиро, которому все равно, не хочет ничего ему рассказывать и думает, что Мирай просто использует Акихито.
Потому что все знают, что у этого неудачника слабость к девушкам с большими сиськами и трагическими историями. Акихито отвечает, что у него фетиш на очки, а не на сиськи, и это лучше, чем фетиш на сводную сестру Хиро. Он даже клянется, что когда-нибудь заставит Мицуки носить очки, потому что, кто знает, может, ей это пойдет. Это выводит Хиро из себя. Входит Мицуки на самом деле в очках, чтобы подразнить своего извращенного сводного брата. Она машет на него руками, напоминая, что он должен работать, потому что он член клуба, но, конечно, его интересуют только истории со сводными сестрами. Пока Хиро отвлекается, Мицуки небрежно передает записку Акихито. Закончив с этой извращенной ерундой, она показывает Хиро средний палец, но он убеждает себя, что она только что призналась ему в любви. Следуя указаниям, написанным на записке, Акихито идет к поезду. Мицуки уже там. Она построила целую клетку и рискует, оставаясь наедине с этой угрозой, потому что не хочет, чтобы кто-то еще подслушивал. Затем она сообщает, что Мирай, вероятно, пытается уничтожить эту тень мечты. Мицуки получила эту информацию от Ироя, который, по-видимому, может подключаться к чьему-то мозгу через интернет. И не только это, она также видит плачущую историю. С другой стороны, похоже, что тень уже в этом городе. Но Аяка уже построила клетку вокруг гильдии оценщиков. Суть в том, что любой, кто связан с проклятым родом Мирай, сразу же попадает в беду. Мирай, единственная наследница своего клана, попадает в руки охотника за духами Анами, бедного парня, который потерял свою драгоценную дочь в битве с этой надоедливой тенью. Если охотник за духами свяжется с этой проклятой тенью, он может стать одержимым. Акихито появляется прямо у ее порога. Он просит ее не идти за этой тенью и говорит, что знает, что она пытается отомстить за Юи, но это бесполезно. Но Мирай захлопывает дверь перед его носом. Тем временем весь город наводняют тени мечты. Акихито ждет у дома Мирай как бывший парень. Когда Мирай, наконец, выходит, она не может поверить, что этот клоун все еще здесь. Он пытается отговорить ее, говоря, что спешка не изменит ничего, и она может просто потерять свою жизнь. Он даже хватает ее за руку, пытаясь остановить. Но Мирай не останавливается. Потому что, несмотря на то, что она принадлежит к проклятому роду, семья Анами приняла ее. Сам Анами научил ее контролировать свои силы, а Юи, дочь семьи Анами, была первой, кто показал ей внешний мир. Но в конце концов Мирай пришлось убить Юи, и тогда она чувствовала только страх за свою жизнь. Она знает, что Акихито этого не поймет, и никто больше не хочет с ней связываться, потому что для всех она грязная. Поэтому она прямо говорит ему уйти, потому что ей неприятно его присутствие. Всем охотникам за духами приказано оставаться дома, пока тень мечты не покинет город. Того, кто может создать клетку, просят опустить ее и увести тень. Все охотники заняты тем, что пытаются отогнать эти тени, но, конечно, Мирай единственная, кто бросается прямо на них. Наконец, она оказывается лицом к лицу с уродливой тенью. Прежде чем она успевает нанести удар, появляется Сакура, ее давний враг, в самый неподходящий момент. Обе они попадают в ловушку тени. Мирай открывает глаза и оказывается в руинах. С другой стороны, Хиро весь в поту, изо всех сил старается не отставать от клетки и одновременно отбиваться от этой надоедливой тени. Бедняга не может делать и то, и другое. Он уже знает, что тень пришла в ярость. Посреди этого хаоса Акихито готовит яйца на кухне, а в руинах Сакура в ярости размахивает своей толстой задницей, пытаясь удалить Мирай с сервера. Мирай изо всех сил пытается справиться с проклятой родословной, но не может противостоять мечу Сакуры уровня босса. Она уже готова расстаться с жизнью, когда Акихито внезапно вскакивает между ними, спасая Мирай в последнюю секунду. И начинает кричать на нее за то, что она его не понимает или, может быть, вообще не понимает его глупостей. Поскольку Мирай слаба, у него нет другого выбора, кроме как подхватить ее и бежать как скибиди. Они бегут, когда она вдруг спрашивает его, как он сюда попал. Он говорит ей, что просто телепортировался в эту пустоту. Они продолжают болтать, пока Сакура снова нападает сзади. Но Мирай уклоняется от удара своим кровавым мечом, и камни с потолка падают, образуя между ними целую стену. Тем временем Хиро сражается с тенями, пока не заканчивает. Как только он думает, что все закончилось, раздается его противный рингтон. Это Мицуки, которая постоянно звонит ему, чтобы спросить об Акихито. Он сразу же думает, что она слила какую-то информацию, не спросив его, и когда она признается, что так и сделала, он тяжело вздыхает, потому что знает, что это дорого им обойдется. Акихито и Мирай теперь в лабиринте, созданном их собственными воспоминаниями. Они оба не знают, куда идут,
потому что Мирай пришла сюда без плана. Кроме того, Акихито тоже пришел без плана, только чтобы спасти злодейку в очках. Вдобавок ко всему, Сакура снова стреляет в них. Они бегут, обвиняя друг друга, когда Сакура снова стреляет и ломает лифт. Они оба прыгают в другой лифт и продолжают бежать. Лифт внезапно останавливается, и они начинают скользить. Не имея другого выхода, они снимают обувь и бегут к выходу. Используя леггинсы Мирай как средство выживания, они пытаются обмануть Сакуру и спрятаться в другом месте. Теперь, сидя, она объясняет Акихито, что Сакура на самом деле младшая сестра Юи и, вероятно, пришла отомстить за нее. Внезапно они замечают, что поезда начинают двигаться, и в одном из них Мирай видит Юи. Они бегут за ней, но даже добежав до конца поезда, никого не находят. Затем Юи, ее финальный босс, разрезает поезд пополам и небрежно поднимает Мирай. Акихито пытается помочь ей, но Сакура останавливает его, говоря, что ему не нужно лезть не в свое дело. Он продолжает кричать как сумасшедший, пытаясь вразумить Мирай, говоря ей, что это не настоящая Юи, а фальшивая Юи, которая пытается ее убить. Не имея другого выбора, он бросает в нее кольцо Аноми. Увидев кольцо, Мирай вспоминает все свои грустные воспоминания и кричит, что Юи уже нет. Ее кровь закипает, и она вырывается из рук фальшивой Юи. Пустой теневой монстр снова становится уродливым. Увидев его ядро, Мирай достает свой меч и наносит удар прямо в ядро, заканчивая весь этот беспорядок. Они снова в лесу. Когда Акихито пытается подойти к ней, Мирай останавливает его, и начинается кровавый дождь, и все вокруг начинает разрушаться под действием ее способности. Теперь она больше похожа на мрачного жнеца. Акихито оглядывается в поисках Сакуры, но ее уже нет. Мирай спрашивает, что думает Акихито, увидев ее настоящую, но для него она все еще злодейка в очках. Он подходит к ней, но тень проникает в его тело, и он начинает ей подчиняться. Это вызывает у Мирай приступ посттравматического расстройства. Акихито кричит ей, чтобы она ударила его и убила тень, напоминая, что он все равно бессмертен. Он произносит целую мотивационную речь, и она, наконец, сдается и пронзает его мечом. Тень вырывается из его тела. Она сразу же вступает в бой с тенью. Но ничто не может победить эту черную угрозу, когда она злится. Она разбивает тень на множество кусочков, пока не покончит с ней. Обернувшись, она видит, что Акихито показывает ей большой палец вверх. Она идет к нему, но Хиро с Нино и Аякой подъезжают. Хиро не дает ей подойти к Акихито. Хиро ругает Акихито за то, что он пошел против тени, говоря, что на этот раз он не может гарантировать ему выживание. Они втроем окружают его. Поскольку Акихито наполовину тень, когда его тело оказывается в опасности, его тень пробуждается. Он превращается в очень зеленую, отвратительную тень и воет, как монстр, пытаясь сломать клетку. Он даже может нейтрализовать их духовные силы. Аяка чинит клетку, но если он сломает ее быстрее, чем она успеет починить, они не смогут его остановить. Если это произойдет, у Хиро не будет другого выбора, кроме как уничтожить его. Нино собирается разрушить клетку, забрав с собой тело Акихито. Это может не убить его полностью, но выжить будет невозможно. Они делают все возможное, но остановить его почти невозможно. Акихито наконец вырывается из клетки и начинает бросать огонь в город. Изуми едва успевает блокировать его клеткой. Мицуки бежит к лесу, когда видит, что земля меняется. Акихито уже вырубил строителей клетки. Увидев столько разрушений, Мирай наконец понимает Акихито. Она бежит к нему, плачет и крепко обнимает его. Акихито продолжает выть, а потом медленно возвращается в нормальное состояние. Он, наконец, приходит в себя и снова видит, что натворил. Мирай, увидев, что он очнулся, начинает плакать и извиняться перед ним. Теперь они вдвоем едят, или скорее Мирай ест, а Акихито злится. Она злится, что они получили всего 200 иен за камень тени. Акихито встает, чтобы пойти в туалет, и спрашивает, похож ли он на нормального человека. Она отвечает, что он просто извращенец с фетишем на очки и, возможно, на дыне. Переходим к реальной части. Настоящим вором была Изуми, которая украла камень тени и теперь показывает его своему боссу. С помощью этого они могут какое-то время держать ассоциацию под контролем. В клубе Акихито представляет Мирай рассеянному члену клуба номер 1 и говорит, что у них также есть президент, Мицуки. Он буквально умоляет ее присоединиться к их клубу, потому что у них не хватает членов. Мирай знает, что ее аура упадет до нуля, если она присоединится к их клубу, пока не увидит там энциклопедию по садоводству.
Это редкие книги, которые были подарены клубу предыдущим советникам, и они ни в коем случае не могут одалживать их кому-либо, кроме членов клуба. И вот так Мирай присоединяется к клубу. В клубе вместо того, чтобы работать над сборником для их гостевой антологии, два извращенца разглядывают Мирай и заводятся из-за ее фетиша на очки и образа младшей сестры. Мицуки приходит в клуб, спасает Мирай от этих извращенцев и просит ее просто игнорировать их. Акихито объясняет, что прежде чем Мирай официально присоединится к клубу, им нужно пойти к Мицуки и Хиро, потому что она хотя бы раз должна была там побывать. Семья Нино давно известна как землевладельцы в этих краях. Другими словами, они очень богаты, и лучше не злить их, если не хочешь, чтобы их земля оказалась под угрозой. Фудзима, который как раз уходит, приветствует их и просит передать привет Изуми, но Акихито, глядя на него, сразу чувствует что-то неладное. В клубе, пока Мирай сидит с Изуми, у нее забирают карточку и отстраняют на 9 месяцев за связь с духом тени. Мирай теряет самообладание, потому что она уже на мели, и теперь она не сможет заработать денег. Но у нее нет проблем с печенью, потому что Изуми уже дала ей шанс, не занеся ее в черный список. Все беспокоится о том, что делать, и Акихито предлагает Мицуки порекомендовать Мирай место, где она работает. Мицуки соглашается, и в кафе она рассказывает Мирай все подробности. Она говорит Мирай, что это обычная работа клерка, и она может неплохо зарабатывать. Больше им нечего сказать, и они оба сидят молча. Наконец приносят еду. За едой Мицуки говорит Мирай, что она сильно изменилась, потому что раньше она говорила, что не хочет ни с кем связываться, а теперь она связана со всем этим клубом и работой. Мирай признается, что сначала ей было одиноко, но теперь все по-другому. Тут они замечают, что на мужчину набросился Шадлинг. Они бегут за ним. Мирай идет вперед и уговаривает его пойти с ней в переулок, а Мицуки стоит снаружи и делает клетку. Достав свой сексуальный кровавый меч, Мирай сталкивается с тенью, которая выходит из тела и пытается убежать. Щит Мицуки блокирует тень, заставляя ее разорваться на мелкие кусочки, пока она бежит по крышам. Мирай видит это и мгновенно выпускает свой меч, разрезая ветер на все эти частицы. На этом Шадлинг заканчивается. Мицуки подходит к Мирай и спрашивает, перестала ли она наконец бояться убивать тени. В этот момент появляется Нино, потому что она тоже охотилась за этой тенью. Мирай отдает ей камень тени, потому что он ей не нужен, но Нино удивляется, правда ли это, потому что этот камень стоит 50 йен. Мирай начинает нервничать, потому что ей не везет. Если ее сейчас забанят, она сможет только плакать на своей странице в блоге. Девушки идут выпить, и сегодня они даже едят мясо. Мирай буквально пускает слюни от такого количества мяса. Она также видит плакат фестиваля фонарей, который проводится каждый год в этом городе. Но Мицуки ни разу не была на этом фестивале. Очевидно, это мероприятие для пар, и ее жалкая сестра говорила ей, что охотники за духами рождаются одинокими. На следующий день Акихито прогуливает уроки и лежит на скамейке в подавленном состоянии. Тем временем Мирай идет на свою новую работу в Акая, где ей нужно только забирать камни теней у клиентов. К счастью, у нее не будет много работы в течение нескольких дней, потому что группа будет держаться подальше от теней. Но помимо этого, она также подрабатывает моделью для их извращенных клиентов. И в этом списке извращенцев первым стоит имя Акихито. Они даже добавляют, что она может заработать больше, если немного разденется. И для справки, они показывают фотографии Аой. Мирай больше отрицает, что у нее под одеждой действительно большие груди. Позже, когда они все вместе сидят, Аой получает деньги за то, что показала свои груди, и убегает за покупками. А они втроем обсуждают, как Акихито, должно быть, чувствует себя подавленным из-за того, что превратился в тень и разрушает все вокруг. Это больше похоже на ритуал, когда он впадает в депрессию, как в тот раз, когда он напал на своего приятеля-героя, который трогал его подмышки. Вечером все горячие девушки готовы пойти на фестиваль. Даже Нино, несмотря на свой плотный график, умудряется найти себе горячего парня для свидания на фестивале. Но, как и каждый год, Мицуки отказывается идти с ними. Но на этот раз Мирай тоже с ней. В студии они сидят без дела и решают закрыть ее на ночь. Но увидев, как все эти красивые девушки наряжаются и идут на фестиваль, Мицуки наконец-то решает пойти с ними, и вот они на фестивале, ведут себя как лучшие подруги. И не только они, но и парочка извращенцев тоже там. Мицуки дразнит Акихито, говоря, что она здесь только потому, что не хочет, чтобы он снова ужинал в одиночестве, плакал и ел в ванной. Все эти одиночки наконец-то могут насладиться своим одиночеством вместе, а фейерверк на заднем плане создает приятную атмосферу.
С другой стороны, Нино плачет, глядя на фейерверк, потому что ее парень только что отказал ей. Фестиваль заканчивается тем, что Мецуки исполняет мечту младшей сестры героя, попросив его купить ей яблочную конфету. Вернувшись в клуб, Мицуки украдкой смотрит на Мирай, думая, что она из тех девушек, которые определенно должны быть популярны среди парней, хотя она и выглядит простовато. Увидев Мирай вчера на фестивале, Мицуки хочет, чтобы она стала популярной среди парней, и в ее голове первый шаг к этому — снять очки. Но Акихито тут же заводится, как будто она его девушка, и клянется, что никто в жизни не посмеет снять с нее эти очки. Хиро смеется над ним, говоря, что он пугает этих маленьких девочек, но на самом деле это Хиро использует лицо Мицуки как закладку. Затем Акихито замечает растение на полке и спрашивает, принадлежит ли оно Мирай. Она пытается понюхать его, но то, что она добровольно снимает очки, явное признание вины. Он наконец понимает, почему она всегда на мели, потому что тратит деньги на ботанический сад. Позже, в фотостудии, где делают ее снимки, Мара спрашивает Акая, есть ли у нее деньги на Dream Shade, потому что ей нужно оплатить счет за квартиру, а у нее нет ничего, кроме ее миниатюрного тела. Я говорю ей, что есть фруктовая Dream Shade высотой около 3 метров, и она совсем не агрессивная. К счастью для них, это редкое желание буквально сидит на крыше их школы, и оно может принести ей как минимум 500 000. Услышав это, она приходит в восторг и убегает, как молния, чтобы заполучить это чертово сокровище. Когда Мирай добирается до крыши школы, девушка уже готова напасть на этого странного одноглазого монстра, но Акихито все портит, сбивая ее с толку. Теневой монстр видит их и выпускает очень густую желтую жидкость, заливая их обоих. Они оба идут в школьный туалет, пытаясь смыть с себя эту отвратительную дрянь. Акихито объясняет, что монстр чувствует опасность, и что бы они ни делали, он всегда будет выпускать липкую жидкость. Единственный способ — уничтожить его, не привлекая внимания. Вернувшись на крышу, Акихито продолжает болтать о том, почему он возбуждается, когда видит девушек в очках, а она уже убежала вперед, чтобы достать этот странный фрукт. Мирай бежит и прыгает на вершину тени, думая, что она ее не заметит, но, очевидно, тень на 2 шага впереди нее, и они снова оказываются залиты потоком тени монстра. Объявив о своем полном провале, они идут домой, обвиняя друг друга в том, что от них воняет. Мирай признается, что это только потому, что она не взяла с собой запасное белье или бюстгальтер. Но Акихито огрызается, говоря, что даже если бы она их не взяла, она бы все равно не тряслась. Мирай рассказывает в своем блоге, что ее грудь не трясется, даже если ее отпустить, и спрашивает, почему люди вообще дают бюстгальтерам названия, такие как A, B, C, D, C. Закончив с этой веселой съемкой в пижамах, они наконец садятся, чтобы обсудить, как поймать этого монстра по-настоящему. Оказывается, единственный способ использовать приманку, чтобы отвлечь тень. В отличие от других монстров, этого легко отвлечь симпатичными красотками с обалденными фигурами. Поэтому они вдвоем бегут за помощью к Мицуки, но она сначала отказывается, потому что не хочет, чтобы ее аура упала. После их бесконечных уговоров она наконец соглашается и присоединяется к их плану. На следующий день все 4 готовы к атаке. По плану Мицуки должна была быть приманкой, но Мирай почему-то оказывается одетой так, чтобы отвлечь тень, а Мицуки берет на себя роль нападающей. Мирай начинает дразнить тень своими крутыми, дерзкими кошачьими позами, заставляя существо полностью потерять самообладание. Мицуки посылает своего сладкоголосого кота в атаку, но он двигается очень медленно, и это сразу привлекает внимание тени. Монстр выплескивает на Мицуки другую розовую жидкость. Мирай тоже рискует и нападает, но снова все они оказываются залиты этой мерзкой жидкостью и терпят поражение. Вернувшись в клуб, они все надевают респираторы из-за этой особой жидкости. Сама Мицуки ее не чувствует, но все вокруг страдают. Мирай уже говорит, что им, наверное, стоит сдаться, потому что они не могут каждый день оплачивать счета за стирку, но Мицуки выглядит взволнованной и отказывается сдаваться. Она обвиняет Акихито в том, что он втянул ее в это. Внезапно в комнату врывается Хиро, плача, потому что впервые в жизни получил сообщение от своей младшей сестры. Но как только он подходит ближе, его тут же начинает тошнить от запаха, исходящего от Мицуки. Выйдя из туалета, он спрашивает Акихито, действительно ли они пытались достать фрукт тень, и признается, что Изуми рассказала ему об этом. Чтобы скрыть неприятный запах, они втроем начинают тереть подмышки, а Хиро любуется на своих младших сестер, запертых в пластиковом шаре. Акихито соглашается с этим, а 2 извращенцам, похоже, эта сцена очень нравится.
Все становится настолько плохо, что Мицуки открывает пластиковый шар и размахивает руками, чтобы избавиться от запаха. Но часть ее запаха смешивается с другими, распространяя неприятный запах еще больше. Он будет в наушниках. Так что единственный способ справиться с тенью — спеть ей песню и потанцевать. Песня — это буквально детская песенка, и хотя она кажется подозрительной, это, по-видимому, лучший способ отвлечь монстра. Мицуки и Мирай готовятся петь, но Акихито вдруг вспоминает, что Мирай совершенно не умеет петь. К сожалению, уже слишком поздно, и их снова заливает отвратительной жидкостью тени. Мирай закатывает истерику, крича, что от этого запаха они стали ледяными и отвратительными, и клянется, что больше не вернется к этому ублюдку. Но Хиро отказывается сдаваться. Этот монстр заставил его сестру плакать, и он не вернется к Богу, пока не убьет эту тень. Даже Акихито в ярости после того, как почувствовал этот запах. Мицуки мягко улыбается Мирай, протягивает ей руку, но Мирай уже готова идти, даже без чьей-либо помощи. Они все готовятся к тренировке. Через неделю они выглядят как бродяги, которые ради выживания отбросили свою гордость. Непрерывно тренируясь, они наконец-то оттачивают свои неуклюжие танцевальные движения. Снова столкнувшись с тенью, существо, переживающее экзистенциальный кризис, только и делает, что хлопает своими огромными глазами. Им удается завершить поединок, но они забывают, кто должен атаковать. В этот момент он понял, что облажался. И даже после всех этих тренировок их снова заливает жидкостью тени. Даже бутылки с шампунем в школе начинают просить у них прощения. Пока другие тренируются, чтобы поймать эту тень, Сакура с другой стороны впадает в отчаяние. Колокольчик, который она носит, принадлежит Юи, и теперь он потерял свою хозяйку из-за Мирай. В клубе все разваливается на части. Все компакт-диски в клубе разбиты, а любимый MP3-плеер Hero превратился в кашу, его песни полностью заменены аудиозаписями какого-то офисного работника. Это такое нарушение, что все сразу понимают, кто за этим стоит. Единственная, кто достаточно мелочен и зол, чтобы зайти так далеко, это Мицуки. Она вдохновитель, дергающий за ниточки в качестве наказания. Горький плод, который Хиро должен проглотить за то, что записался на прослушивание в Хэнд за ее спиной. Хиро же просто гонится за мечтой, желая увидеть, как его младшая сестра блистает в центре этого надменного клуба айдолов, в милой униформе и с микрофонами. Чтобы добавить эстетики, они даже надели на нее очки в стиле ботаника. Мицуки, не впечатленная, называет парня извращенцем и требует сказать, где Мирай. Остальные говорят ей, что Мирай должно быть сегодня в ресторане, потому что это знаменитый день, когда можно есть удон за 150 йен. Как раз вовремя появляется Моти, разъяренная, как старый дедушка, когда ее любимое растение сбивает бейсбольный мяч. Она тут же кричит на бейсбольную команду за то, что они посмели обидеть ее милого ребенка. Пока царит хаос, в клуб заходит Нино. Вместо того, чтобы плакать из-за своей обреченной личной жизни, как обычно, она пришла поговорить с Мирай о Сакуре. Она подтверждает Мирай, что Сакура — младшая дочь семьи охотников за духами Инам, и она уже сдала экзамен на перевод в другую школу. Она говорит Мирай, что если она попросит Изуми, то может заблокировать поступление Сакуры. Но Мирай все равно впускает Сакуру. Она не может напасть за пределами школы, и кроме того Мирай уверена, что после тренировки с этой тенью глава должна была закрыться, как и в ее собственной жизни. Мицуки, почувствовав нарастающее напряжение, говорит ей успокоиться, указывая на безжизненных извращенцев вокруг них, как, например, потраченной впустую энергии. В этот момент Мирай вспоминает, что забыла свой школьный пропуск, и убегает обратно в кампус, а остальные расходятся по своим делам. Возвращаясь домой, Акихито видит, как Сакура жестоко сражается с тенями. Она падает без сознания посреди боя. Он бросается к ней, хватает ее меч, но сила оружия так сильна, что его разум раскалывается от боли. Тем не менее, он отбивается от приближающейся тени, тратя огромное количество своей энергии. Не зная, с чем именно он только что столкнулся, он несет Сакуру к себе домой. В конце концов она приходит в себя, понимает, где находится, и он предлагает ей поесть, хотя вкус у еды ужасный. Чтобы загладить свою вину, он отдает ей камень тени, который забрал у убитой тени. Сакура тут же вставляет его в свой меч, усиливая его, чтобы однажды она смогла убить Мирай. Она утверждает, что оружие досталось ей от какого-то неизвестного парня, не вдаваясь в подробности. Все, чего она хочет, это отомстить. Мечта ее сестры была стать лучшим охотником за духами, и теперь она собирается осуществить ее, убив Мирай. Но, конечно, судьба не дает ей покоя. Мирай сама появляется в доме Акихито.
Он тут же паникует, не желая, чтобы его дом разрушили, и прячет Сакуру в шкафу. Когда он открывает дверь, Мирай заходит, чтобы отдать ему телефон, который он забыл в школе, но тут ее взгляд подозрительно падает на туфли девушки. Она начинает обвинять его в сомнительных поступках только потому, что он старшеклассник, живущий один. Извращенец, у которого идет кровь из носа. Акихита клянется, что это не так. Она начинает гадать, с кем он встречается, с Мицуки или с Геро, но ее слова только еще больше запутывают ситуацию. Наконец, Акихита раскрывает правду — это Сакура. Это откровение бьет Мирай как обухом по голове, полностью выбивая ее из колеи. В этот момент они слышат, как Сакура убегает через окно. На следующий день Сакура приходит в класс и представляется новой ученицей. Во время урока плавания Акихита внимательно наблюдает за двумя нарушителями спокойствия в бинокль, чтобы держать их в поле зрения. Сначала другие девочки не могут найти общий язык с Сакурой, но со временем они понимают, что она на самом деле неплохой человек. Даже Мари начинает признавать это, проведя с ней больше времени. Итак, положив этому конец, она наконец-то встает лицом к лицу с Сакурой, готовая к бою. Сакура наносит первый удар, бросая огонь в Мирай, но Мирай легко уклоняется от него своим кровавым мечом. Сакура пытается испарить его, но Мирай укрепляет его и убегает в канализационные туннели. Следуя за эхом, Сакура слышит голос Мирай. Мирай признается, что думала позволить Сакуре убить ее, но после того, как она победила эту тень, она поняла, что сожаление и чувство вины за убийство никогда не исчезнут. И она не хочет, чтобы Сакура жила с этим бременем ради Юи. Услышав имя Юи из уст Мирай, Сакура приходит в ярость. Она наносит еще один отчаянный удар, но Мирай снова уклоняется. Затем Сакура выпускает свой последний огненный взрыв, который, как предупреждает Геро, в конечном итоге поглотит ее, сколько бы теней она ни вставила в меч. Мирай жестоко отрезвляет ее. Сакура никогда не сможет стать охотником за духами, пока она такая слабая. Камни теней внутри меча восстают, их лозы обвивают Сакуру, душат ее, но Мирай рассекает их все, уничтожая проклятый инструмент раз и навсегда. Мирай напоминает Сакуре, что даже Юи завидовала ей, потому что она была обычной девушкой, и призывает ее стать той Сакурой, которую любят ее друзья. Она просит Сакуру пойти с ней, но Сакура отказывается. Позже, когда она идет домой, она возвращается и догоняет Мирай, молча идя рядом с ней. В этот момент Сакура наконец понимает, чего она на самом деле хочет. В канализации появляется Фудзи, насмехаясь над тем, что ему не удалось обмануть этих детей. Но он не против, ведь он уже вставил в меч достаточно теней, чтобы оживить тень. Тем временем Изуми и Мицуки замечают, что наступил период затишья, и шепчутся о том, что ждет их за горизонтом. Наступает утро, и Мирай буквально из кожи вон лезет, чтобы разбудить Сакуру, но Сакура меньше всего хочет идти в школу. Ее главной целью всегда было добраться до Мирай в школе, но теперь, когда эта мечта уже потеряна, ей незачем туда идти. Мирай, однако, настаивает, чтобы она все равно пошла, но, судя по их виду, им нужен третий человек в доме, чтобы проводить их на автобусную остановку. Сакура расчесывает волосы Мирай, пока Акихита дремлет. С прошлой ночи он 7 часов подряд размышлял, как Мирай будет выглядеть лучше, в очках или без них. Нино ведет урок, но Сакура совсем не проявляет интереса, почти засыпая, пока Нино не будет ее своим мощным ударом ногой. После этого Сакура говорит, что ее не будет как минимум неделю из-за личных дел. Акихита, погруженный в свои мысли, задается вопросом, не выходит ли она замуж за любовь всей своей жизни, но это только еще больше подчеркивает ее имя. В гильдии ассоциации мать Акихита, мамочка Милкерс, говорит ему, что наступает затишье, но он продолжает отрицать это. Остальные искренне впечатлены тем, как подробно она описывает каждую открытку, но он смущается, переворачивает открытки и начинает фотографировать Мирай в милом костюме кролика. Мицуки переворачивает открытку, и мать Акихита шокирована тем, что ее сын, который раньше вырезал обнаженные фотографии моделей в очках из журналов, теперь превратился в какого-то бунтаря, который не держит обещаний. Когда время истекает, она наконец говорит им, что снова наступает затишье. Даже в этот момент она больше увлечена танцами, чем предоставлением необходимой информации. Затишье — это период, когда жизнь в мире теней сильно ослабевает. И это время, когда охотники за духами уничтожают всех теневых существ, которых раньше не могли поймать. Акихита тоже нужно быть осторожным, потому что он наполовину теневое существо, и для него это может быть по-другому. Это может повлиять на его жизнь и даже лишить его бессмертия, которого у него уже нет. Так что риск велик. Охотники за духами могут прийти и за ним. Затишье должно было начаться до полуночи, но атмосфера уже напряженная. Хиро планирует разыграть свою младшую сестру,
но она уже ушла, отказавшись идти с ним, потому что ненавидит его. Мирай тоже уходит, чтобы купить еду в супермаркете до окончания распродажи. Перед уходом Акихито Хиро просит его быть осторожным, потому что даже Хиро нервничает из-за всего этого. Мицуки бежит и замечает Фудзиму, который просит ее подвести его. Он буквально использует поездку, чтобы задать ей важный вопрос. За окном на уровне моря она видит тень. У нее нет физической формы, и говорят, что она рождается из обиды, накопленной людьми за долгие годы. По сути, это сущность, сформированная из накопленной злобы, которая может привести мир к полному краху. Люди обычно называют ее за горизонтом. Но, к счастью, пока проявилась лишь малая часть. Фудзима рассказывает об этом Мицуки, потому что его ассоциация давно следит за этим, и они считают, что Насе получил нужную информацию, но не хочет ее раскрывать. Хироки хочет спросить Мицуки, но она тоже ничего не знает. Мицуки внезапно просит сладкого картошку уничтожить его машину и требует рассказать, что делается с этой тенью. Она подозревает, что он намекает на то, что что-то готовится в таине. Фудзима считает Изуми ужасной и рассказывает о Мирай после того, как Анами обручилась. Были угрозы убить Мирай из-за смерти Юи. Их остановила Изуми, что может быть связано с тенью за горизонтом. Прежде чем Фудзима успевает провернуть какие-нибудь грязные трюки, появляется Хиро и бьет Фудзиму. Фудзима падает, но уничтожает автобус. С другой стороны, Акихито видит воспоминания о том, как его друзья боялись его. Он просыпается и видит перед собой Азуми. Она укладывает его обратно и уходит. Поскольку затишье явно сказывается на нем, оно влияет не только на его теневую половину, но и на человеческую. Он такой странный гибрид, что его трудно успокоить хоть на какое-то время. Чтобы сбить температуру, и приносит холодные полотенца. Акая предлагает Сакуре и Мирай пойти домой и отдохнуть, но Мирай отказывается отойти от Акихито ни на шаг. Наконец наступает полночь и наступает затишье. Нино использует свой удар, уничтожая все тени. Впервые за долгое время она по-настоящему наслаждается боем. Появляется босс-тень, но его уже кто-то уничтожает. Нино ругается на этого таинственного парня, когда одна из теней захватывает ее, но Изуми мгновенно разрезает тень на 3 части. Она тоже здесь, и ее палка достаточно тяжелая, чтобы справиться с тенями. Тем временем 2 любящих сводных братьев и сестер сидят в поезде. Хиро говорит Мицуки не придавать значения словам Фудзимы, потому что он просто пытается разжечь внутреннюю драму и больше похож на их врага, чем на что-либо еще. Внезапно они получают сообщение от Акаи об Акихито и бегут к нему. По пути они видят огромную тень, которая нападает на оценочную мастерскую ассоциации. Снаружи Акая противостоит Фудзиме, спрашивая, что он здесь делает, надеясь, что он не пытается их убить. Фудзима отвечает, что он здесь только для того, чтобы проверить последние события, которые ему навязали, и что он пришел забрать Акихито с собой. Акая смеется, как будто он и не думал, что она позволит ему забрать Акихито просто так. Она превращается в свою теневую форму. Даже после затишья Акая достаточно сильна, чтобы справиться с ним, но Фудзима использует свой грязный трюк с двойным выстрелом и наносит удар. Как раз вовремя вмешивается Изуми, останавливая его, явно готовая надрать ему задницу. Тем временем в этом хаосе, похоже, наконец-то активировалась теневая половина Акихито. Мирай наконец добирается до оценочной мастерской ассоциации и первым делом видит Акихито, который проснулся в виде теневой половины. В то же время 2 милых братьев и сестер заняты тем, что уничтожают огромную тень. Хиро наносит первый удар, но последний удар наносит никто иной, как сладкий картофель. С другой стороны, Фудзима и Изуми стоят лицом к лицу. Фудзима бросается на нее, но она заключает его в клетку своим заклинанием. Однако старший брат уже научился преломлять свет и использует это, чтобы увернуться и подкрасться сзади. Она наносит ему удар, и хотя он получает ранение, он убегает. Тем временем она замечает, что теневая сторона Акихито полностью пробудилась. Мирай и Акихито стоят на крыше, но появляется Аяка и уводит Акихито. Изуми тоже нападает на Акихито, но увернувшись, он убегает. Как только они покончат с тенью ранга А, сводные братья и сестры получают сообщение от Изуми, чтобы они пришли. В доме Акихито они вчетвером врываются в его дом и находят только информацию об очках и бесчисленные фотографии Мирай в разных позах. Этот человек, носящий очки, управляет целым фан-клубом. Они планируют остаться там и подождать его, но тут слышат какой-то звук. Они идут в лес, Изуми говорит им, что человеческая половина Акихито уже ослабла из-за затишья. Они начинают искать Акихито и готовятся сделать с ним то, что обычно делают с тенями. Когда они видят огромные разрушения, Изуми приказывает Мирай убить Акихито, как только они его найдут. Тем временем Мирай принимает душ, и ее мысли крутятся вокруг того, что затишье уже нарушило баланс между теневой и человеческой сущностью Акихито.
Если он не сможет восстановиться до окончания затишья, очень вероятно, что его теневая половина полностью возьмет верх. И как только это произойдет, он станет бессмертной тенью, которую все будут ненавидеть до конца времен. Им нужно действовать сейчас, потому что во время затишья он еще не бессмертен. Внезапно в ванную врывается Сакура, пинает Мирай в ванне и спрашивает, голодна ли она. Но Мирай не может ответить, она просто плачет из-за беспорядка перед ней. Даже Мицуки расстроена всем этим и идет к Хиро, спрашивая, действительно ли он считает, что Изуми права, требуя, чтобы Мирай убила Акихито. Хиро соглашается, что это правильно. Мирай единственная, кто может его убить, так что это имеет смысл. Но Хиро не молчит. Он идет прямо к Изуми и кричит на нее, говоря, что знает, что она манипулирует Мирай, чтобы та убила Акихито. У него были сомнения, и теперь он считает, что человеческая половина Акихито ослабла не случайно. Он знает, что она использовала замороженный барьер, но Изуми в ответ говорит только, чтобы он был осторожен, потому что сама ассоциация пытается их уничтожить. На следующий день в школе Хиро ведет Мирай на крышу и просит ее связаться с ним, как только она найдет Акихито, и ни при каких обстоятельствах не пытаться его убить. Мирай просто улыбается и говорит, что было бы лучше, если бы он никогда с ней не встречался, потому что она действительно чувствует себя проклятой. Позже Хиро идет в семейную библиотеку Назе. Он уверен, что Изуми пытается манипулировать Мирай, чтобы та убила Акихито, и, просматривая документы, находит доказательства. Правда бьет его, как грузовик. Это половина горизонта, запечатанная внутри Акихито, которая может уничтожить мир. Когда Хиро это выясняет, он слышит, как кто-то врывается в комнату. Это Фудзима пришел забрать пустую тень. Хиро пытается остановить его, но уже слишком поздно. Тем временем Мирай добирается до леса. Она использует свой амулет для обнаружения клетки, чтобы выследить Акихито, и когда она это делает, то находит его прямо перед собой. В этот момент ей звонит Хиро и спрашивает, где она. Мирай говорит ему, что она лицом к лицу с Акихито, и Хиро уже знает, что ее истинной целью с самого начала было убить его. Акихито внезапно прыгает на нее, и ее телефон вылетает из рук. Мирай призывает свой кровавый меч и атакует, но Акихито с легкостью нейтрализует ее силы. Она отпрыгивает, когда он бросает в нее огненные шары. Ей удается пронзить его прямо в живот, и он слабеет. Все воспоминания начинают возвращаться к ней, когда она идет к нему, готовясь нанести последний удар прямо в сердце. На самом деле Мирай в этот город привела Изуми. Акихито лежит на земле, когда наконец приходит в себя. Мирай удивленно вздрагивает, увидев, что он очнулся, и сразу же чувствует облегчение, что он наконец проснулся. Она готовит ему обед и изливает душу, говоря, что он уже доставил ей достаточно хлопот после того, как превратился в тень, но, к счастью, никто не пострадал. Акихито осматривает свое худое тело и видит, что он все еще ранен. Из-за затишья его тело не восстанавливается так быстро. Мари говорит ему, что Изуми сказала ей, что он может умереть, если она нападет на него во время затишья, и признается, что все это время очень волновалась. Затем она приносит ему еду омлет с рисом. Но это не совсем похоже на омлет с рисом. Акихито сразу замечает это и спрашивает, почему нет яйца. Мирай поворачивает тарелку, чтобы показать ему, что яйцо есть, но оно вареное, потому что это единственное яйцо, которое у них осталось. Акихито бросается проверять, и то, что он видит, выводит его из себя. Она буквально сожгла все яйца и оставила его холодильник практически пустым. Он начинает кричать на нее, говоря, что она не может делать все, что хочет, только потому, что он был в коме. И вдобавок ко всему, она даже засунула эту огромную свиную голову в его холодильник. Мирай просто пожимает плечами и говорит, что не нужно устраивать истерику, и она пойдет и купит что-нибудь, чтобы приготовить ему нормальную еду. Но его тупой мозг, похоже, не понимает, зачем ей так стараться, чтобы приготовить ему вкусную еду. В этот момент входит Сакура и спрашивает, неужели он не понимает, зачем Мирай все это делает. Но прежде чем Сакура успевает что-то сказать, Мирай уводит ее, крича, что она вообще пытается сказать что-то подобное. Сакура огрызается, требуя, чтобы Мирай наконец сказала ему правду. Но тут выходит Акихито и жалуется, что ему слишком жарко. Мирай указывает на очевидное, сейчас зима. Он все это время был в коме, и Мирай была единственной, кто не отходил от него ни на шаг. В настоящем они вместе идут к Мицуки, которая буквально загорает, как в роскошном спа-салоне. Она не верит своим глазам и думает, что у нее галлюцинации, потому что слышит Акихито, хотя он должен быть мертв. Тем временем Акихито сходит с ума, видя ее в солнцезащитных очках, похожую на модель из каталога, и Мирай начинает ревновать. Однако Мицуки все еще уверена, что он должен быть мертв. Честно говоря, жаль, потому что люди всегда говорят, что больше всего восхищаются теми, кто умирает первым.
Но в случае с Акихито это никогда не работало, потому что его всегда ненавидели и презирали. Но увидев его сейчас, Мицуки вынуждена признать, что он кажется настоящим. Тем не менее, она просит его отойти, потому что ей неприятно, что этот извращенец пялится на ее сексуальное тело в купальнике. Она предупреждает его, чтобы он хорошенько подумал, потому что она не хочет, чтобы это повторилось, и если он уходит, то должен взять с собой другого извращенца, который пялится на нее. В клубе только Мирай и Акихито, потому что Мицуки и Хиро уже ушли. И Акихито задается вопросом, действительно ли так нужно обращаться с человеком, который буквально только что вернулся с того света. Но Мирай говорит, что именно поэтому они все чувствуют себя неловко рядом с ним после стольких лет. Затем Акихито спрашивает, могут ли они пойти поужинать после этого, потому что он уверен, что она многое пережила, пока он был в тени. Мирай наконец спрашивает, почему он вдруг стал таким ласковым с ней. Акихито говорит, что они чем-то похожи, но Мирай совершенно не хочет, чтобы ее считали извращенкой. И именно это сказала ей Мицуки. Он начинает закатывать истерику, требуя, чтобы она забыла все, что сказала Мицуки, но она кричит, что никогда этого не забудет. Внезапно события, связанные с его превращением в тень, начинают проецироваться на окно, и горизонт грозит превратить мир в чистое зло. Эта тень всегда была внутри Акихито, и она была призвана в этот город, чтобы убить его. Но это не сработало, потому что она просто не смогла заставить себя убить его. Она не хотела этого делать. Когда она услышала, что может использовать свою кровь, чтобы загнать тень за горизонт во время затишья, она решила сделать это любой ценой. Все закончилось, но ценой исчезновения Мирай из этого мира. Та, что сидит перед ним, всего лишь его воображение, потому что он еще не пришел в себя. Это все его сон. Та капля ее крови, что еще осталась в нем, проецирует этот сон, но скоро все закончится, и он проснется. Она целует его, думая, что попрощаться во сне будет легко, но оказывается, что это гораздо сложнее, чем она думала. Акихито пытается схватить ее, но она уже растворяется в воздухе, и Акихито наконец приходит в себя. 6 месяцев назад Изуми, позвав Мирай в этот город, забирает ее со станции и представляет последнему боссу как последнюю наследницу проклятого рода. Она принадлежит к клану, которого избегают многие охотники за духами. Она драматично опускает меч, но босс уже сомневается, сможет ли она справиться с этой работой. В конце концов, тот, на кого они охотятся, считается бессмертным. Изуми уверяет его и показывает Мирай фотографию Акихито в его теневой форме, объясняя, что, согласно ее исследованиям, у него твердая тень, похожая на тень за горизонтом. Хиро даже пытался убить его, но все обернулось против него, и Хиро чуть не умер от полученных травм. Теперь Мирай — единственная, на кого они могут рассчитывать. Ассоциация охотников следит за ней, но Изуми планирует тайно поддерживать ее. Вернувшись домой, Изуми извиняется за то, что потащила ее на эту надоедливую встречу с боссом, но Мирай просто просит ее сказать, где находится полутень Акихито, чтобы она могла убить его и покончить с этим. Изуми, однако, больше беспокоится о том, готова ли Мирай морально, потому что она слышала, что случилось с семьей Инама. Изуми жаль, что всю жизнь Мирай мучили охотники за духами, и все же она просит ее взять на себя это бремя, но у нее нет выбора. Она отправляет Мирай фотографию Акихито, и с этого дня начинается ее борьба с ним. Но каждый раз, когда она видит его улыбку, она задается вопросом, действительно ли он так опасен. 5 месяцев назад в кафе она обсуждает с Изуми, что с его бессмертием нельзя справиться простым способом. Им нужно что-то большее, потому что в любой момент его полутень может проснуться, как это случилось с Хиро. Они соглашаются использовать эту возможность, и Изуми даже предупреждает Мирай, чтобы она держалась от него подальше и особенно не влюблялась в него. Но уже слишком поздно. Каждый раз, когда она пытается держаться от него подальше, он подходит все ближе. Все это время она думает только о себе, но в глубине души чувствует, что он не одинок, как она. Но оказывается, что он еще более одинок и еще больше неудачник, чем она. Все это время она ни разу не пыталась понять, как сильно он, должно быть, чувствовал себя одиноким и через что ему пришлось пройти. И из-за этого она не смогла заставить себя убить его. 4 месяца назад, когда Изуми узнает, что Мирай все еще не убила Акихито, она напоминает ей, что просила ее держаться подальше. Потому что она могла бы убить его, когда его тень была ослаблена одержимостью пустой тенью. Но Мирай, влюбившись в него, все равно отказывается. Но им все равно нужно уничтожить тень, потому что она может разрушить весь мир. На празднике фонарей Мирай снова встречается с Изуми и говорит, что она уже достаточно обдумала и должна победить тень Акихито.
Но она признается, что не хочет убивать самого Акихита. 3 месяца назад, когда наступает затишье, Изуми планирует погрузить Акихита в ледяной барьер, чтобы подавить его человеческую половину. Это выведет на поверхность его полутень, уже ослабленную затишьем. Затем она говорит Мирай, что может использовать затишье, чтобы спасти Акихита, не убивая его. Судя по нынешнему состоянию Мирай, Изуми считает, что ее легко убедить в этом плане. Но она также знает, что ассоциация охотников придет за Акихита, и Изуми тихо планирует разобраться и с ними. Итак, в ресторане Изуми говорит Мирай, что затишье должно ослабить все тени снов, даже те, что за горизонтом. Если Мирай использует всю свою кровь, она сможет спасти Акихита. Но Мирай уже приняла решение. Даже если он хочет, чтобы она убила его, она решила спасти его. Даже если это значит, что он разозлится на нее. Даже если он узнает, что она сделала что-то подобное и назовет ее глупой, невежественной или безрассудной, ее это устраивает. Как всегда, он скажет, что она ничего не понимает, но она все равно сделает это, она спасет его. Акихита стоит, смотрит в окно и жалеет о своем жалком существовании. Когда Мицуки вбегает в комнату, он бросается к ней, радуясь, что наконец-то проснулся, но просто хватает ее, останавливая и спрашивая, где, черт возьми, Мирай? Дело в том, что ей нечего ему сказать. Акихита был в коме по меньшей мере 3 месяца, и теперь он больше не бессмертен. Хуже того, у него отняли тень за горизонтом, которая жила в нем все это время. Это просто чудо, что он жив, но было ли бессмертие связано с этой тенью или нет, все еще остается под вопросом. Мари пожертвовала собой, чтобы спасти его, и забрала с собой тень за горизонтом, исчезнув из этого мира. Не имея другой возможности, можно с уверенностью сказать, что она мертва. Затем Акихита слышит шум, который 2 братьев и сестер, кажется, вообще не слышат. Тем временем на Хиро нет шарфа, который он обычно носит. Шарфа, который согревал его, потому что он был более восприимчив к холоду из-за своих способностей охотника за духами. Но тот факт, что сейчас ему не холодно, означает, что его способности уже активированы, и это как-то связано с шумом, доносящимся из гильдии ассоциации. Акихита съедает сотни тарелок рисового омлета, как нищий, который 3 месяца не ел. Хиро, сидящий рядом, спрашивает Акая, что могло быть причиной того громкого шума, который услышал Акихита. Акай объясняет, что тень внутри Акихита была из-за горизонта, и учитывая тот факт, что такая мощная тень вышла из него, странно, что только он слышит такие звуки. Единственное правдоподобное объяснение — это то, что сама тень их вызывает. Акихита встает, потому что собирается встретиться с Изуми, которая на самом деле была вдохновительницей, главной злодейкой, которая все это спланировала. Но Хиро предупреждает его, что встреча с ней ничего ему не даст. Хиро также напоминает ему, что пока Акихита был в коме, он сам много раз пытался поговорить с Изуми, но каждый раз, когда они приходили к ней, она повторяла, что у них есть только 2 варианта. И один из них — убить одного и спросить, что бы они сделали, если бы она рассказала им все с самого начала, и этого было достаточно, чтобы они замолчали. Хиро набрасывается на Акихита, спрашивая, что именно он собирается сказать Изуми. Что он собирается кричать на нее и требовать вернуть Мирай. Они начинают сердито кричать друг на друга, как братья и сестры, которые только что обнаружили, что кто-то съел их последнюю пачку рамёна. Спор разгорается, когда входит и с новым заказом, который сделала сама Изуми. Стоя снаружи, Изуми заявляет, что за горизонтом находится тень, которая появляется раз в несколько тысячелетий. По сути, это монстр века, выпущенный ограниченным тиражом. И когда человеческая злоба достигает критической массы, говорят, что это запускает природное явление, которое возвращает мир к исходному состоянию. Когда человечество оказывается в ловушке собственной злобы, скатываясь вниз и теряя цель. Обычно ни у одного человека не хватает смелости или выносливости, чтобы удержать эту штуку внутри своего тела, но по какой-то причине этот неудачник Акихита смог справиться с ней. И даже стал опасным полутенью бессмертным. Изуми не знает, как это произошло, но наверняка в этом замешана его мамочка. Акихита кричит, что ему все равно, и они должны поговорить о Мирай. Он требует знать, зачем Изуми вообще позвала Мирай сюда. Она отвечает, что только проклятая родословная может победить тень за горизонтом, но когда они столкнулись с этой проблемой, у них не было другого выбора, кроме как рассказать Мирай, как спасти Акихита. Он злится, потому что знает, что Изуми прекрасно понимала, что Мирай обязательно пожертвует собой, как только узнает об этом способе. Как член семьи Ней, Изуми должна была убедиться, что все в безопасности, поэтому она позволила ему понять, как сильно он хочет защитить мир. И как и Изуми, у Мирай тоже было что-то, что она хотела защитить, ради чего она была готова пожертвовать своей жизнью. Она бросила все, чтобы спасти его.
Изуми на самом деле рада, что Мирай сделала этот выбор, защищая мир, даже зная, что Акихита, очнувшись, будет злиться на нее. Но, по ее словам, так ему и надо. Позже той же ночью Акихита идет как подавленный ребенок, который только что проиграл все свои гачи. Когда он подходит к своему дому, Сакура стоит снаружи, преграждая ему путь. Она требует, чтобы он сказал ей, где Мирай, но он также ничего не знает, как и она, и уходит. Сакура бросается на него и бьет прямо в спину, сбивая с ног. После этого избиения он, наконец, возвращается домой. Садясь, он просматривает свой телефон и видит сообщение от Мирай. Когда она его отправила, она даже не была уверена, будет ли он жив, чтобы прочитать его или нет. Но в сообщении она говорит, что вернется к нему после победы над тенью за горизонтом. Она признается, что сейчас чувствует себя немного странно, но впервые рада, что родилась в этой проклятой родословной. До сих пор ее жизнь была сплошной болью и шумом. Всю свою жизнь она думала, что она неудачница, что ей лучше умереть. Но здесь она наконец находит ответ, что была не права, и впервые чувствует себя хорошо, что родилась в этом мире. Силы, которые все когда-то считали проклятыми, силы, которые люди считали просто головной болью. Задница Персик. Теперь они обретают новый смысл. Персик, открывающий видео. Она верит, что ее силы были предназначены не для мучений, а для спасения, чтобы стать последней надеждой, когда все остальное плохо. И она чувствует, что смогла увидеть эту правду, когда спасла его. Она очень рада, что приехала в этот город, и теперь наконец понимает, что все это время была благословлена. Впервые она действительно рада, что даже Акихита сможет устроить ему достойные похороны, потому что он больше не бессмертен. Она хочет, чтобы он прожил нормальную жизнь, прежде чем это произойдет, жизнь, которую он всегда хотел, и впервые она совсем не чувствует себя плохо. Прочитав весь текст, Акихита просто расплакался. Люди, кажется, думают, что все разрешилось, когда проклятая кровь испарилась. Но тень из-за горизонта выходит из тела Акихита. Каким-то образом ей удается выжить, слившись с кровью Мирай, хотя она слабеет с каждой секундой. Но она продолжает бороться с ней, пытаясь выиграть эту битву. Она втягивает в себя огромное количество теней снов и сверхъестественных сил, пытаясь усилить свою мощь. Она даже создает изолированное пространство, похожее на космическую комнату ожидания, просто чтобы посмотреть, как далеко может зайти эта битва. А потом этот надоедливый ублюдок Фудзима действительно осмеливается использовать коллективный прием слияния с камнем-мечом, чтобы разрушить поверхность клетки. Изолированное пространство соприкасается с внешней оболочкой Земли, и весь город буквально начинает трястись, как в лагающей видеоигре. Все охотники за духами мгновенно насторожились. Но вот в чем настоящая проблема. Тени притягиваются к этому изолированному пространству. Акихита в замешательстве выходит, и вдруг ему прямо в лицо прилетает листовка. В листовке говорится, что Мирай жива, и он должен прийти в литературный клуб. Тем временем Мирай защищает тело клона Акихита от теней. Она бежит вперед, радуясь, что вот-вот спасет его. Она бросается вперед, чтобы уничтожить все тени на своем пути, но тут замечает кое-что необычное. Изолированная клетка вокруг нее начинает исчезать. В то же время сводные братья и сестры бегут к Изуми, даже не понимая, что это за светящийся шар в небе. Но одно можно сказать наверняка. Это определенно связано с тем, что Акихита говорил им в больнице. Они бегут, когда вдруг сталкиваются с тенью сна, преграждающей им путь. Это тень сна, прежде чем она успевает напасть на них. Нино спрыгивает сверху и наносит удар по тени сна. Но вместо того, чтобы получить удар, они видят, что существо парит и его тянет к небу. Не только это существо, но и все тени против своей воли тянутся к этому изолированному шару, как какой-то космический пылесос, вышедший из-под контроля. Акихита бежит к клубной комнате, когда Сакура наносит ему сильный удар, но она не одна. Хиро и Мицуки тоже с Нино, потому что, видимо, все они получили одно и то же таинственное сообщение о том, что Мирай жива. Они все бегут к клубу, и когда Акихита открывает дверь, он тут же отталкивает их, потому что ему слишком неловко показывать им, что внутри. Хиро, будучи параноиком, думает, что внутри может быть еще одна тень. Но вместо этого из клуба выходит настоящий металлический рыцарь-робот, и это никто иной, как мама Акихита. Он не может поверить, что она решила появиться после всех этих открыток и исчезновений. Она, с другой стороны, кажется больше расстроена тем, что ее драматический выход был испорчен. Акихита уже сыт по горло этой ерундой.
Его мать даже начинает отчитывать его, как будто подает жалобу на его поведение, но он кричит в ответ, что любой бы вел себя отвратительно с такой матерью, как она. Их семейное воссоединение прерывается, когда Хиро спрашивает Акихито, может ли он заставить свою клоунессу, мать, объяснить, зачем она их позвала. Ведя себя элегантно и театрально, она заявляет, что Мирай жива и сражается в одиночку. Технически она не должна им помогать, но если тень из-за горизонта победит в этой битве, миру может прийти конец. Это ее официальное оправдание для того, чтобы появиться сейчас и назвать это чрезвычайной ситуацией. Проблема в том, что в ее внешности нет ничего серьезного, она все еще выглядит так, будто собирается начать прямой эфир в ТикТок. Прикрепите видео с магическим шоу его мамы, которое начинается в этом месте. Все хотят выгнать ее, но у них нет другого выбора, кроме как выслушать ее ужасно скучную речь. Затем Акихито спрашивает, могут ли они пойти к Мирай и где она вообще находится. Но прежде чем дать прямой ответ, его мать решает устроить небольшое шоу и спрашивает, действительно ли они хотят спасти Мирай или нет. Акихито уже сыт по горло этой драматической ерундой и хватает ее, заставляя просто сказать правду. Наконец она признается, что Мирай заперта внутри этого теневого камня. Акихито пытается схватить камень, но тот бьет его током при прикосновении. Это необычный артефакт. Это теневой камень, который образовался, когда Акихито вытащил полутень раньше. Но оказалось, что это не просто полутень. На самом деле, это часть самого Акихито, другими словами, фрагмент тени из-за горизонта. Несмотря на то, что его нервы на пределе, Акихито пытается крепко держать камень. В то же время начинает проявляться пространство, созданное Мирай, марионеткой, созданной ее сильными чувствами к нему. Его мать говорит ему держаться изо всех сил, потому что камень справится с остальным. Он честно сомневается, стоит ли доверять своей матери, но она обещает все объяснить позже. В этот момент в комнату врывается Изуми, разбивая окно и пугая маму Акихито до смерти. Она кричит им, чтобы они подумали, прежде чем действовать. Потому что Акихито больше не бессмертен, а значит, он действительно может умереть. Но Акихито говорит, что он все тот же извращенец, одержимый красотой стекла. Так что, конечно, он готов рискнуть всем ради Мирай. Он бросается вперед, как главный герой, который игнорирует все предупреждения о смерти. Хиро и Мицуки поворачиваются к Изуми и говорят ей, что ей нужно отдохнуть и позволить им разобраться. Теперь их очередь действовать. Тем временем Сакура наблюдает из окна, как Акихито идет вперед. Он кричит ей, чтобы она не лезла, обещая, что обязательно вернет Мирай. На другой стороне изолированного пространства Мирай все еще сражается изо всех сил. Она пытается уничтожить тени, но ее силы быстро иссякают. Она делает последний удар мечом, чтобы уничтожить само изолированное пространство. Как раз вовремя Акихито прыгает и ныряет в пространство, чтобы поймать Мирай, прежде чем она упадет. Мирай поднимает глаза и видит, что это Акихито. Она кричит на него, спрашивая, зачем он здесь, ведь все, что она сделала, вот-вот пропадет зря. Но он кричит в ответ, что никто не просил ее устраивать весь этот спектакль, и все, чего он хотел, это просто жить. Мирай начинает бить его, плача, но он ясно дает понять, что не хочет, чтобы будущее строилось на ее жертве. Прежде чем они успевают начать любовную драму, пространство решает, что у него другие планы. Вернувшись в клубную комнату, Изуми впечатлена появлением Яи и спрашивает ее, какие у нее отношения с Акихито. Йои ухмыляется и говорит, что, конечно, он ее парень. Сакуре это надоело, и она буквально отшвыривает ее через всю комнату, как тряпичную куклу. Изуми направляет на Яи свой меч, требуя, чтобы она ответила, но Йои просто дуется, говоря, что Изуми не должна была вырасти такой взрослой. Изуми теряет терпение и пронзает ее мечом, но тут в клубную комнату входят Мицуки и Хиро. Оказывается, Йои, которую убила Изуми, была всего лишь клоном. Сидя у окна, настоящая Йои спрашивает Изуми, почему она постоянно втягивает детей во взрослые разборки. А затем небрежно говорит, что Акихито и Мирай — особенные дети, которых нужно оставить в покое. С этими словами она уходит. Изуми пытается бежать за ней, но фиолетовый свет, исходящий издалека, кажется более важным. В изолированном пространстве Акихито и Мирай бегут вслепую. Акихито выпаливает, что это даже не похоже на тени сна. Весь монстр, окружающий их, на самом деле был внутри него все это время. Неудивительно, что у него всегда болела спина. Мирай атакует тень из-за горизонта, спрашивая Акихито, нашел ли он какие-нибудь слабые места. Она шутит про чувствительные подмышки, но когда это не срабатывает, Акихито кричит, что ненавидит Каплана с Роу.
Мирай тут же клюет на приманку, и они вместе начинают кричать Каплан Роу на тень из-за горизонта, как будто это какая-то проклятая шутка. Удивительно, но это действительно выводит тень из себя. Она злится и швыряет в них огонь. Мирай прыгает, чтобы сбить ее, и снова бросается в атаку, но ее знаменитая проблема с падением дает о себе знать. Она падает, и огонь вот-вот поглотит ее, но Акихито бросается вперед и отбрасывает пламя рукой. Вот только его рука больше не человеческая, она полностью превратилась в тень. Оказывается, камень тени — это часть тени за горизонтом, которая также является частью самого Акихито. Это значит, что теперь у него есть сила, заключенная в одной из его рук. Если они смогут подобраться достаточно близко, то, возможно, смогут победить этого монстра, используя свои объединенные силы. Тем временем Фудзима стоит на вершине холма и наблюдает. Он замечает, что тень за горизонтом еще не успела поглотить все маленькие тени. Внезапно появляется Нино. Она говорит Фудзиме, что он красивый, но определенно не в ее вкусе, поэтому его убийство ее совсем не расстроит. Фудзима усмехается в ответ, говоря, что она ему тоже не интересна, и блокирует ее атаку, стреляя из топора, зажатого в его длинных руках. Но прежде чем он успевает продолжить, сзади появляется Изуми с обнаженным мечом и неожиданно нападает на него. Она успевает срезать все раздражающие длинные полосы рукоятью топора, но Фудзима атакует ее огненным шаром. Она также может защититься, построив вокруг себя клетку. Но сила Фудзимы тоже возросла, особенно после того, как он поглотил этот полый камень тени. Он продолжает болтать, когда Нино нападает на него сзади, и когда она сковывает его руку ледяным духом, Фудзима только ухмыляется и бросает в нее бомбы, стреляя в ответ. Но Нена спасает клетка, которую герой сделал сзади. У него есть привычка преследовать тех, кто пытается тронуть его младшую сестру, и теперь он здесь, чтобы раздавить его. Но против Фудзимы не только они трое, здесь также Мицуки и Сакура. Но Фудзима все равно использует свой грязный трюк и создает пустое пространство только для себя и Изуми, чтобы они могли сражаться в изолированном пространстве. Акихито едет на велосипеде, а Мирай стоит на руле, чтобы на полной скорости убивать приближающиеся тени. Акихито едет на велосипеде без тормозов. Они спрыгивают с велосипеда и, чуть не упав, наконец добираются до вершины горы, откуда Мирай может легко спрыгнуть и уничтожить ядро горизонта. Она начинает говорить гадости, что делает горизонт очень эмоциональным, и он понимает, что слышит их. Итак, поняв цель, она бежит к ядру, крича и пиная другие тени, которые приближаются к ней. Наконец, ей удается вонзить свой меч прямо в ядро горизонта. Вокруг них все начинает рушиться. Более того, теперь, когда тень за горизонтом свободна от Мирай, она будет втягивать в себя все остальные тени и разрушать этот мир. Фудзима — единственный, кто, кажется, наслаждается этим в пустом месте. Акихито наконец просыпается, а Мирай лежит рядом с ним. Он видит свои воспоминания, где несколько детей кричат ему гадости. С другой стороны, Хиро и Мицуки изо всех сил пытаются разрушить клетку, которую Фудзима сделал, пока он сражается с Изуми внутри. Сводные братья и сестры делают все возможное, потому что не хотят оставлять Изуми одну и получить ярлык «хорошие», но бесполезные братья и сестры. Фудзима внутри наслаждается испуганным видом Изуми, когда она пытается его победить, и даже дразнит ее, говоря, что ее братьям и сестрам будет интересно узнать о ее прошлом. Она снова бьет его, крича, что тот, кто поддался теням, не имеет права ее судить, но Фудзима думает, что они оба одного поля ягоды, потому что в их телах тоже есть тени. Хиро, который может войти в это пространство, тоже узнает эту суровую правду. Это еще больше злит Изуми, и ее атаки становятся сильнее от ярости. Она пронзает его грудь, давая понять, что в этом они похожи, но она все еще не готова отказаться от своей гордости как человек, поэтому не хочет быть с таким, как он, но это его не волнует. Он убегает, оставив ее стоять там в оцепенении вместе с героем. Тем временем Акихито и Мирай окружены детьми из его воспоминаний, и это почти то же самое, что было раньше в пустой тени. Хиро и Юи тоже там. Мирай и Акихито закрывают глаза, чтобы не поддаться этой фальшивой ностальгии. Они знают, что тени снов рождаются из искаженных человеческих сердец, рожденных ненавистью, и то, что они сейчас видят, это просто проявление слабости в их сердцах. Горькая правда остается неизменной. Эти искаженные фигуры, такие же запутанные случаи, и момент их встречи стал поворотным моментом, который изменил мир. Поэтому они оба отказываются быть рабами сожалений.
Они не просто одиночки, а двое одиночек, которые стоят вместе, и, наконец, снова открывают глаза. Когда они это делают, вместо воспоминаний их окружают настоящие тени. Не имея другого выбора, они оба начинают сопротивляться. Акихито использует свою теневую руку, чтобы раздавить их, а Мирай, орудуя своим сексуальным мечом, прорубает себе путь. Вместе им удается победить тени, каждый взмах несет в себе силу их воли. Это хаос, но они справляются. И тут на помощь приходит Аяка. Не только она, но и я тоже появляюсь, хотя, честно говоря, от меня здесь мало толку. Аяка выпускает свой лазерный луч, который уничтожает тени, как босс. Акихито очень рад, что с ними все в порядке, и после напряженной битвы группа наконец-то уничтожает все тени. Хотя сами тени выглядят отвратительно. Сияющий цвет камней, оставшихся после них, удивительно красив, как будто это эстетика, которая не соответствует хаосу, который они только что пережили. Но когда они думают, что все кончено, с неба внезапно появляется огромная рука. Акихито выходит вперед, не боясь, потому что в глубине души знает, что вся эта тьма принадлежит ему. Каждая ее частичка его. Больная зависть, отчаяние от того, что он никогда не был человеком, печаль от того, что его бросили, и вдобавок ко всему, сожаление о том, что он причинил боль кому-то дорогому. Все это принадлежит ему. Поэтому вместо того, чтобы убегать, он забирает это обратно, заявляя, что это его. На этом борьба заканчивается. Мирай собирается подойти к нему, но останавливается на полпути и просит его подойти к ней. Он подходит, и когда он гладит ее по голове, она становится невероятно счастливой, как будто светится изнутри. Она просит его поблагодарить ее, и он это делает, что еще больше ее радует. Так радуется, что по ее лицу текут слезы счастья. Но потом он замечает, что ее ноги начинают исчезать. Поскольку тень за горизонтом снова поглощена им, все это место, которое она создала, начинает разрушаться, и вместе с ним исчезает и она сама. Настоящая Мирай давно ушла, и эта форма была лишь ее волей, которая удерживала ее здесь. Но даже когда ее тело начинает исчезать, она рада, что встретила его. И кроме того, она по-настоящему счастлива, что влюбилась в него. Она плачет, улыбаясь, и ее слова ранят глубоко. В отчаянии он кричит ей, чтобы она перестала так говорить, но она только улыбается еще шире, говоря, что она искренне рада. Он пытается поймать ее, протягивая руки изо всех сил, но она уже исчезает, прежде чем он успевает ее схватить. Он плачет, падает на колени и спрыгивает со скалы, успев только спасти кольцо, которое она оставила. Никто не знает, было ли это предопределено с самого начала, или произошло только благодаря усилиям Мирай. Но Акихито определенно хочет верить, что это последнее. Темный ад с горизонта вернулся к нему, и мир наконец-то восстановился. И как всегда, Нино ссорится и дерется с Аякой, на этот раз гадая, кому достанется больше камней, а Ай тихо уходит на корабль. Снаружи все почти как обычно, Сакура снова задремала. Как будто буря хаоса и разбитых сердец никогда не касалась ее мира. Тени снов все еще существуют, как и всегда, и охотники за духами все еще зарабатывают на них, как и всегда. Аяка и я тоже благополучно возвращаемся на свои места, но Фудзима все еще пропал, и ассоциация просто отказывается от него. Но кое-что изменилось. Хиро становится главой семьи Нас, но, честно говоря, это не сильно влияет на их жизнь. Все это время Изуми была для него примером для подражания, и Хиро всю жизнь старался быть похожим на нее. Но узнав правду, он полностью разочаровался в ней и больше не хочет быть похожим на нее. Он также понимает, что все это время она не могла защитить себя или важных для нее людей. И в конце концов, все, что она сказала ему, было простое «прости» перед уходом. Хиро, как обычно, не ладит с боссом. Тем временем Мицуки сидит в клубе и, как всегда, осыпает Акихито оскорблениями. Хиро, с другой стороны, почему-то очарован теплыми, пахнущими подмышками Акихито. Как бы странно это ни звучало, это просто его фишка. Но главное изменение в их группе — Мирай больше нет среди них. И в конце концов, больше всех потерял Акихито, потому что будущее, построенное на ее жертве, не имеет для него никакого смысла. Эта фраза, которую он выкрикивал раньше, теперь звучит как эхо, потому что он живет своей жизнью, приняв все. Но в глубине души он все еще пуст. В ту снежную ночь все, что он может сделать, это вспоминать ее. В его жизни могут быть проблески света, но в